Обычный день в грузинской армии. Старшина зовет солдата. «Эй, обезьян, иди сюда!» Солдат подходит и говорит. «Товарищ старшина, я не обезьян». Старшина берет устав и читает солдату начало статьи. Солдат, обезьян. Проходит время. Солдат вместе с другими солдатами подходят к старшине и говорят. «Товарищ старшина, вы тоже обезьян». Старшина. Как? Солдат достает устав и читает. Старшина роты обезьян. Старшина забирает устав и говорит. Тут написано. Старшина. Затем указывает пальцем на роту солдат и произносит. Роты обезьян.